А6, 45 кузов, двигатель АБЦ, объем 2,6. Проблема здесь следующего характера. Стучали гидрокомпенсаторы. Давление пропадало. Ну, дошли, сначала не держал один клапан в головке редукционный. Но данную проблему это не решило до конца. Сняли нижний поддон. И какую мы увидели здесь картину? Ну, вот, скажем так, на масляный насос уже снятый. Он как раз сейчас внизу, для того, чтобы было видно, да? Все. Не, ну шлам это все понятно. Все, да. То есть состояние ядрен батон. Ну, а вот теперь, скажем так, маслоприемная сетка. Ну, думаю, что тут без лишних слов. Комментировать особо не надо. Самое интересное, где-то в другом месте ремонтировался. Не знаю, но как вот получилось так, что маслоприемную сетку вот загнули. Это вот интересно. Ну и вот состояние, как говорится, внутреннее со стороны внутренней части поддона. Ну вот, собственно говоря, это называется каша мала. Чего, как говорится, тут только нету. Но не буду комментировать, как говорится, по-другому. Ну, как говорится, тут и без того все видно. Подожди, да, ну-ка еще раз. Вот. Ну, короче, проблема здесь, как обычно, банальная. Просто-напросто. Ну, что сейчас скажем, заметно, что масло меняли часто. Но это с юмором, конечно. Ну, вот такая-то проблема. Надеюсь, что почистив все, прибрав, все будет хорошо. Ну, естественно. На этом, короче говоря, у нас все пока. Так, продолжение. Навели порядок здесь. Ну, как смогли. Заменили маслоприемную трубку с сеткой, соответственно, там чистенько, вон оно все видно. Ну и, соответственно, поддон в каком состоянии. Все. Осталось теперь залить, завести и посмотреть, чем все это закончится. Все. Еще раз здравствуйте. Ваш верный слуга, товарищ Андрей. Ну, докладываю о выполненной работе. Ну, порядок, который мы там навели, вы уже видели. Попутно мы все-таки решили поменять масляный насос, потому что тщательно его рассмотрев, видно были задиры, и исключив повторной работы, решили его заменить. Ну, результат, как говорится, у вас сейчас налицо. Гидрокомпенсаторы не стучат. С давлением как бы все нормализовалось, слава богу. Ну все, лично от себя. Все-таки чаще меняйте масло в моторе. Не доводите, пожалуйста, до такого состояния, чтобы не случилось более серьезных проблем. Ну, лично от меня все. До свидания.